Микроволновка подходит не только для разогрева или разморозки продуктов. С ее помощью можно приготовить быстрый порционный десерт к чаю. Например, кекс. Каждая микроволновка готовит по-своему, поэтому в первый раз лучше следить за процессом. Когда верх кекса уже не блестит сырым тестом, значит он уже готов. При подаче можно украсить шапочкой из взбитых сливок. Смешайте сухие ингредиенты, муку, соду, ванилин, сахар и корицу. Добавьте яйцо, растительное масло, молоко. Перемешайте. Добавьте тертое яблоко. Выложите тесто в кружку объемом не менее 300 мл. Поставьте в микроволновку на 2-3 минуты. Кекс немного остудите. Приятного чаепития!